Остановите фашизм, который сейчас угрожает России, который угрожает всему миру. Именно сегодняшняя дата, 22 сентября, была назначена стартом этой компании, пиар-компании. Так сложилось, что именно с Украины это все начинается, потому что чудным образом, карма, видимо, у нас такая, сердце. И надеемся, что такая же революция гибности, революция своего, побороть свой страх и... Россия должна уничтожить Гитлера в лице, в лице Путина, так, так же, как мы уничтожили нашего врага. Это весь мир на сегодняшний день должен понимать о том, что именно путинский режим – это режим фашизма, режим эксплуатации власти, режим обмана людей. Герман Абухов делает очень большое дело, показывая своим коллегам своим. Одно всей России то, что они должны бороться и не должны верить в то, что происходит сейчас. Они уже неоднократно это проходили при коммунистическом режиме, при Сталине. И, допустим, еще один фашизм. Украина поборола. Мы надеемся, что наш братский народ России тоже поборет свой режим. Вот. Поэтому привезли такие плакаты, просим прессу заснять их. Сегодня автомайданы, которые здесь собрались со всей Украины, разъедутся по домам. Мы надеемся, что примут активное участие в информационной войне, потому что мы на много шагов отстаем, к сожалению, но мы готовы наверстать упущенную и будем работать совместно. Выучение, э, наших войск э, никто не думал о том, что Гитлер все-таки нападет на Советский Союз. Поэтому мы находимся в историческом месте. И вот эта акция, которая сегодня проходит из-за поддержки инициативных громадских сил, это говорит о том, что те полизаключенные России, которые пострадали от режима Путина, на мой взгляд, это только начало этого движения, которое будет распространяться не только на территории Украины, я думаю, что оно будет иметь распространение на территории России. У президента сегодня Украины есть мирный план решения этого пути. У Путина есть тот шанс прислушаться вот, и пойти на те условия, которые ставит президент нашей, нашего государства. Я считаю, что в данной ситуации я общаюсь из нашими пограничниками, которые сейчас находятся в этой зоне. Сегодня точно так же ведутся бои, хотя... Есть На самом деле боюют уже сегодня чехи, наемные, негры воюют. За это платятся немаленькие деньги и используются российские оружия. Поэтому на сегодняшний день это вранье, которое сегодня на российских телеканалах проходит, на самом-то деле должно быть приостановлено. И вот это начало, которое начинается здесь, в Черкасах, символически, вот именно на этой земле, должно иметь большое движение по всему миру. Это, это не только должно начинаться здесь, на Украине, это должны поддержать европейские страны, Америка. Потому что все прекрасно это понимают, все про это говорят. Но сегодня э, все должны говорить про это публично. И не... а вот штука. На чешском. Не пускайте русских в дом, украдут вашу страну. На чешском и на русском языке. Практически на каждом доме, на каждом магазине висит вот такая наклейка. В Праге, в коровых варах везде. Ну, следующий город какой идет? Будет во, многих во многих городах, городах. Во многих городах да. именно Киев, сразу же за Киевом через час. Здесь скоро подключатся все областные все центры. Все областные центры города подключены. А дальше Европа, европейские города. Сейчас Автомайдан Киев делает проект по сбору. Наши ребята, наши активисты уезжают в Европу, которые данный проект для популяризации миллион подписей европейцев о том, чтобы Украина получила статус кандидата в Европейский союз статус кандидата, мы также здесь в Украине запускаем сбор подписей, миллион подписей будем собирать в Украине, и надеемся, что на Рижский саммит мы уже приедем с подписами, миллион подписей украинцев и миллион подписей европейцев привезти на, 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 на саммит в, в Ригу, да? Да. на саммит а в Москву. Значит, самое интересное, вот что я хотел сказать, очень много черкащан, ну достаточно известных, я для себя открытие, значит, ну, Валентину Матвиенко все знают, да, она самородом отсюда, с этих краев, с Черкасской земли. Значит, министр культуры России, он родом с Милянщины. Вот, министр культуры России, который, наоборот, должен говорить сегодня про культуру украинского народа и пропагандировать ее в России. И много других есть представителей в парламенте, которая э, именно родом И задается вопрос, а так, против кого э, сегодня воюет Россия, если там находятся украинцы. И там очень сильно есть украинский диаспор. И на Камчатке, и э, э, в Перми, и в Твери, и так далее. И тому подобное. То есть какой город не возьми, каких артистов не возьми, это все украинцы. Также Путин недавно сказал, что основные люди, которые воевали в Великой Отечественной войне, это были россияне и погибшие. Ну, на что наш премьер-министр очень правильно сделал, подарил ему третий том Большой Советской энциклопедии, где четко расписано, какое количество украинцев на тот момент это погибло в Великой Отечественной войне, какое количество украинцев проживало на тот момент на территории России, ну и РСФСР, и какой геноцид вообще был конкретно украинский. То есть из всех погибших приблизительно около 44-45% это были украинцы.